Мальчик примерно 12 лет сидел в туалете, играл в свой планшет. В Roblox хотел купить себе скин, чтоб перед друзьями казаться крутым. Ему написал Андрей 228, робаксы подарит, ничего не попросит. Только лишь надо сделать 2 фото, карточку папы с 2 оборотов. Мальчик вскочил, даже попу не вытер. Из кошелька он кредитку похитил, сфоткал как нужно, отправил Андрюхе. Столько баксов не дарят даже на днюхе. Андрюха сказал, что сейчас все отправит. Ждать свой подарок он не заставит. Время прошло, ничего